Внимание! Пионерская дружина Алексея Архиповича Леонова. Равняйсь! Смирно! Председателю дружины приготовиться и сдать рапорт. Дружина, смирно! Товарищ старший вожатый, пионерская дружина имени Алексея Архиповича Леонова построена. Председатель дружины Калинчук Дарья. Рапорт сдан. Рапорт принят. Вольно! Вольно! Направо! Шагом марш! Раз, два, три, четыре! Раз, два! Кто шагает, уставляет! И отряд! Дружина на месте, стой! Раз, два! Налево! Наш отряд! Мисс! Наш девиз! Отряд! Мисс! Творец добрых дел! Мир сделай добрее, таков наш удел! Мы – мирная компания эстетических детей. В дружине пионерской у нас полно идей. Знать хотим мы все на свете. У ребят полно идей. Вырастут большими дети, чтобы сделать мир добрее. Пой, пока поется. Иди всегда вперед. Кто смел, тот не сдается. Кто ищет, тот найдет. Нам с тобой не будет скучно. Ведь и ты, и я, мой друг. За высокое искусство и за творческий досуг. Будь благородным и бережливым. Держи свое слово всегда и везде. Пионерское детство – лучшее время. Если ты с нами, значит ты в теме. Пионер, ты наследник славы отцов. Родине нашей служить будь готов!